И я очень долго не понимал вот этого, вот, что такое, ты меня не чувствуешь, я тебя не. В какой-то момент я просто перестал этот, вот этот э, сам постулат отрицать, а начал просто прислушиваться к самому себе, что как это действительно происходит. Ну, если человек рядом мне про это говорит уже энное количество раз, если он мне уже просто кричит про это, наверное, это так и есть. Вот. И э, в какой-то момент я понимаю, что когда ты уходишь в какой-то один процесс, ты вовлечен в него ты действительно как ты погружаешься вот в эту реальность, в эту вселенную, и ты всего остального перестаешь для тебя существовать. И тогда, естественно, как бы надо вернуться на Землю и как-то заново сонастроиться друг на друга и где-то что-то начать вместе и так далее. Вот. Но в большинстве своем как бы, ну, достаточно надо бывает просто совместного качественного ужина, либо просто разговора там, вечером там, полчаса о том, как прошел день, какие переживания, что у тебя было плохого, что у тебя было хорошего. И, и, и все. И это вот, вот так вот. Это море.